Здравствуйте, с вами видеоблог «Ночь в аптеке», где мы рассказываем о темных сторонах или, если хотите, заполняем белые пятна наших представлений о медицине и фармацевтике. Сегодня мы говорим про кашель курильщика. Что это такое, почему курильщик кашляет, почему ни в коем случае нельзя принимать противокашлевые препараты и когда необходимо обязательно и в быстром темпе идти к врачу. Вы знаете, что рано или поздно, если человек курит, то он сталкивается с таким симптомом, как кашель. Как правило, этот кашель ведет к заболеванию, которое называется хроническим обструктивным бронхитом. На сегодняшний день в структуре смертности всех болезней хроническая обструктивная болезнь легких на 5-м месте. А по научному прогнозу к 2020 году эта цифра передвинется на 3-е место. То есть до 3 миллионов человек в год умирает от хронического обструктивного бронхита. Основной причиной этой болезни является именно курение. Если вы чувствуете, что вы уже кашляете и при этом курите, то вам, естественно, необходимо сразу идти к врачу, обращаться за медицинской помощью квалифицированной. Но до того момента, когда вы дойдете до врача, вы уже можете прямо сейчас посчитать свои риски, выраженные в цифрах. Это так называемый индекс курящего человека. Вы должны вспомнить количество выкуриваемых сигарет в день и умножить их на количество месяцев в году, которые вы курите. Если индекс курящего человека менее 120, то, конечно, некий риск заболеть хронической обструктивной болезнью у вас есть, но он на уровне вероятности. Если индекс курящего человека более 160, то вы находитесь в группе риска по этому смертельному заболеванию. Если же индекс курящего человека более чем 240, то у вас высоко вероятно и даже, можно сказать, неизбежно хроническая обструктивная болезнь легких. А вы должны иметь в виду, что хроническая обструктивная болезнь легких, когда она уже развилась, она не лечится, она только подлежит контролю, то есть коррекции. Вылечить ее уже невозможно. И целью тогда ставится отдаление сроков инвалидизации и максимальное продление жизни. Но при этом вы должны понимать, что если вы курите, если вы имеете хроническую обструктивную болезнь легких, вы сокращаете годы, во-первых, активной жизни, а во-вторых, годы своей жизни в целом. Что можно сказать о лекарственных препаратах при кашле курильщика? Как мы уже с вами договорились, подавлять кашлевой рефлекс и принимать противокашлевые средства ни в коем случае нельзя. Иначе все, что находится в дыхательных путях в виде слизи, мокроты, инородных тел, останется там и вызовет осложнения. Следующий вопрос, который часто задают курильщики: почему я кашляю именно утром? Когда вы находитесь в горизонтальном положении в течение ночи, то в бронхах скапливается слизь, мокрота, которая имеется в воспаленных бронхах. И, естественно, когда вы переходите из горизонтального положения в вертикальное, ваш организм стимулирует, запускает кашлевой рефлекс, который позволяет ему избавиться от инородного, от слизи, от мокроты, от лишнего, чтобы избежать всевозможных осложнений и прогрессирования заболевания. Если мы будем говорить про рациональную лекарственную терапию, то такая терапия может назначаться только врачом. И поэтому, если вы курите и уже кашляете, либо если ваш индекс курящего человека более 160, то это прямое показание быстро идти к врачу, принимать меры, начинать принимать ежедневно лекарственные препараты, которые обоснованы и которые рекомендованы для продления жизни и контроля над этим заболеванием. Всегда помните, что когда врач вам рекомендует лекарственные препараты, этого мало, чтобы гарантировать их эффективность. Необходимо учитывать условия эффективного применения, необходимо уметь контролировать их эффект. И именно эти сведения, которые гарантируют эффективность, вам могут дать фармацевты, провизоры аптеки. Поэтому всегда требуйте гарантию эффекта и безопасности лекарственных препаратов, которые вы приобретаете в аптеке, в виде необходимой для вас информации. Итак, подведем итоги. Кашель курильщика сам по себе лечить ни в коем случае не нужно. Необходимо лечить саму причину. То есть курение, отказываться от курения и специальными лекарственными препаратами контролировать уже развившуюся, если она имеет место быть, хроническую обструктивную болезнь легких, чтобы жить дольше, сохранять активность и быть здоровым.
Будьте с нами, подписывайтесь на наш канал и помните, что лекарственные средства не работают по принципу «сникерса съел и порядок». Заботьтесь о себе и своем здоровье, и до скорых встреч!